или там... Обзор винтовки Hatsan Striker Alpha. Так. Ты что там ешь уже? Иди сюда, Лим. Иди сюда. Жрет он уже там что-то. Лим. Вот, точно не упадет. Там еще, да, одна. И что, удобно? Но оно вот само переворачивается, так и должно быть? В смысле? Ну она за тобой, куда ты поворачиваешь ручку, туда и это. Осторожно, тяпушка, вдруг чайка тебя унесут. Чайка полетела. Я, кстати, когда, знаешь, что, возле дома гулял с ним, когда он был без я думаю, блядь, главное, что его чайка не унесла какая-то. Ты, кстати, быстро бегаешь? Когда надо. Хотите. Попал. Странно, звук был такой, что... И мне показалось, по воде попал как будто. Угу. Можно вообще вот так, ну, типа... Я думала, упасть должна. Ура! Дим, иди сюда.
Лим! Лим, иди сюда быстро! Где он бегает? Лим! Что его задавит? Может, он там жрачку учил? Не, не собирается уже. Мне кажется, я попадаю, там просто не видно. Дыки такой-то нету, просто ее рвет. Лим! Лим! Лим, иди сюда! Точно там. Лим! Ну-ка пойдем за ним. Тяпушка, ты чё, оборзел? Тебя что, дома не кормят? Попрошайка. Я слышу. Нашел? Нашел шашлыки? Что облизнулся, видать, нашел. Сейчас получишь. Сейчас по тебе будем стрелять. Держала. А, не разворачивается. Я думала, сюда он должен. Так, что вы скажете в свое оправдание? Так, я не понял. Че облизываешься? Жрал? Беги давай.
Степа. Сейчас тебя догоню. Идешь по воде. По воде, да? Ну ты не слышишь, как камушек, когда кидаешь? Да. Так это я, получается, не охотник, а рыбак. Так, машина едет. Клим, иди сюда. Стой. Где он опять? Вот стоит. Степа, неси палочку. Как из кустов, как будто из засады. Я точно попал. Пробьет ли железяку? Ну. Ну, ты куда сел? Пес. Главное, чтобы обратно не отлетел. Лим, быстрее на меня. Лим. Ого, смотри. Окей. Вот какая вмятина. А где пулька, интересно. Мы тогда с Максом отходили, и там вот такие стоит были. Есть что, да?
может быть, в сидушке в задней? А, или может быть там? Сегодня мы будем охотиться на стеклянные бутылки. Стеклянная бутылка — зверь-одиночка. Они любят охотиться поодиночке. Вот, стой, вот как раз одна. Это дикая зеленая бутылка. Посмотри на нее, пожалуйста. Вон она стоит. Ты что, дурак, он разлил свою воду. Нахуя ты разлил свою воду? Придурочный. Бегать умеешь? Беги. Просто на KFC падки. Да? Так. И попал? Конечно. Это стеклянная дикая стеклянная бутылка пришла на водопой. Кепушка. Что ты залезь на крышу, блин, машины. Из-под машины. О, вот так можно. Кто там? Тихо, нет. Куда ты побежал, дурак? Плавать, что ли? Лин, сядь. Кто там? Сядь. Взять. Кто там? Дай поштила, Лин, поштила. Иди сюда, не надо в лужу. Иди сюда обратно. Батюшка зовет вас. Что будет, если ровно в некоторые? Ау! Чё Ау! врешь? Блядь! Упала Врешь. на меня! Давай рыбачить. Иди сюда, Лен. Не подходи к ним.
Где он? Где? Иди сюда. Лим. Дай палочку. Вот лежит. Сейчас я ему нормально срублю. Ай-яй-яй. Лим, Лим. Иди сюда. Лим. Это палочка. Иди сюда. Дай сюда. Дай палку. Дай. Куда ты побежал? Иди сюда. На палку. На. Не отвлекайся. Не смотри ты на них. Лим. Засунь ему еще раз на шиворот. Что ему? Ну, туда, в кофту. Ты смотри, он не дается. Иди сюда, Лим. Лим. Ну, ты балды вообще. Ты что, прям насквозь проткнул? Да, нахуй. Да, он ребенка хочет укусить. Такая тень у него смешная. Как единорожка какой-то. Ухо, ты что? Сюда не хочешь прийти? Да надо уже валить, все. Ну давай, ну, ноги тогда. Можно его в воду окунуть. Да я бы так не делал. Наоборот, слушай, у него сухие ноги.
И носки, и носки, и тяпки.